Грандорф, кролик с рисом есть у вас для котов? Это что такое было? Не знаю. Не, ну по идее виноват он. Я знаю, он на красный вылетел, у меня запись есть. Ну и что ты встала? Она паркует что? Блять, овца, их пиздец. Звуки недели на Коммерсант. Есть. Твою мать, блядь! Ёб твою мать, сука! Ты чё творишь, блядь? Хуя. Пизда, тормози. Вставай. Уснул, что ли? Почтовая, 19, перекресток Спагаева. Дом ковров на Вележской, 62. Ковролин, ковры, ковровые дорожки. От российских и европейских производителей. Через 600 метров Ой, боже! Ой, мама! Ой, мама! Слушай, он из машины выходит. Вообще, пылесос надо рассмотреть. Опа. Что, слушай? Занесло его, что ли? Что было? Минуты я расскажу о том, что минчанам не нравится ходить ночью в бассейн, и где в столице хотят построить дома будущего. Твою мать! В Минске проходит акция «Арсенала» на Блядь! При этом вы совершенно как-то
Твою мать, до свидания, все вообще. Был утром нацелен на тебя. Что бы Хинара не делал, это была смесь мотива. красава! Его наглой был оттенен твоим тоналем. Я продолжу свои попытки. Да выебывал. Дорожное радио представляет музыкальные итоги недели. Нахнули тех чуваков, блядь. Вот. Пиздец, как он так, нахуй. Блядь, может дядьку поднять, блядь? Нихуя он, блядь. Ебать! Ебануться об асфальт. Жуха, блядь. Через 200 метров съезд поверните налево. Блять, ну ёбаный в рот, ну пиздец, блять. Слава, мамочка, мамочка, мамочка. Записалась?